Стачку. Стеночку возьму. Ай. Собаки. Да. Вот эта печка с плитой. Стеночка здесь украшаться будет. Там звук есть, я тебя записываю. Ага. Вот топим. Шашлычок сейчас будем жарить. Владимир Иванович. Классно. Сейчас я буду быть туда, вы с него идите пока что, ладно? Ага. Алло. Ты можешь забыл на нож принести? Все-таки я хочу протереть. Ложи себе сон, ладно? Не приду сегодня, что устал там сегодня. Хорошо? Сейчас умою. Завтра. Если хотите, то можно. Да Кстати, не- очень ядреная. Ой,